Их семейное счастье казалось идеальным, пока одна случайная находка не раскрыла ужасающую тайну, связывающую их. Напишите, откуда смотрите нас, очень интересно почитать. Анна любила воскресные обеды у мамы. Это был незыблемый ритуал, возможность собраться всей семьей, обсудить новости, насладиться мамиными фирменными пирогами. Ее муж, Игорь, хоть и держался немного отстраненно, всегда вежливо поддерживал беседу. Со стороны их отношения с тещей казались вполне ровными, даже теплыми. Марина Сергеевна, женщина властная и прямолинейная, всегда имела свое мнение по любому вопросу. Она любила давать советы, порой непрошенные, и Анна научилась с улыбкой пропускать их мимо ушей. Игорь же предпочитал отмалчиваться, что, казалось, вполне устраивало Марину Сергеевну. Но за этой внешней благопристойностью скрывалось едва уловимое напряжение. Анна чувствовала, как мама пристально наблюдает за Игорем, словно пытаясь разгадать какую-то тайну. Игорь, в свою очередь, старался быть безупречно вежливым, но в его глазах иногда мелькала усталость. Однажды после обеда, когда Игорь вышел на балкон покурить, Марина Сергеевна подозвала Анну к себе. «Ань, ты давно с Игорем вместе?» — спросила она, глядя дочери прямо в глаза. «Уже 7 лет, мам», — улыбнулась Анна. «И ты уверена, что знаешь его хорошо?» В голосе матери послышались странные нотки. Анна нахмурилась. «Конечно, мам. А что такое?» «Да так, ничего», — уклончиво ответила Марина Сергеевна. «Просто будь внимательна». Этот короткий разговор оставил у Анны неприятный осадок. Что мама хотела сказать? Неужели она что-то подозревает? Но что? Вечером Анна поделилась своими переживаниями с Игорем. Он выслушал ее, пожал плечами и сказал, что мама просто беспокоится. Анна попыталась убедить себя, что он прав, но какое-то смутное беспокойство поселилось в ее душе. В последующие недели Марина Сергеевна стала еще более внимательной к Игорю. Она задавала ему много вопросов о работе, о друзьях, о его прошлом. Игорь отвечал сдержанно, стараясь не вдаваться в подробности. Однажды Анна стала свидетельницей странной сцены. Когда Игорь помогал маме починить кран на кухне, Марина Сергеевна вдруг резко отдернула руку и посмотрела на Игоря с каким-то странным выражением, в котором смешались удивление и узнавание. Игорь тоже выглядел растерянным. Анна спросила, что случилось, но мама отмахнулась, сказав, что просто обожглась горячей водой. Игорь тоже промолчал. С этого момента Анна стала замечать, что между мамой и Игорем происходят какие-то негласные обмены взглядами, какие-то недосказанные фразы. Она чувствовала, что они оба что-то знают друг о друге, что-то, что скрыто от нее. На день рождения Марины Сергеевны Анна и Игорь подарили ей путевку в санаторий. Мама была очень рада и уехала на 2 недели. Анна надеялась, что это небольшое расставание поможет ей развеять свои подозрения и вернуться к нормальной жизни. Но вскоре после отъезда мамы Анна случайно нашла в ее старом шкафу коробку с фотографиями. Рассматривая пожелтевшие снимки, она вдруг замерла. На одной из фотографий была молодая Марина Сергеевна, обнимающая Игоря. Но Игорь на снимке был гораздо моложе, лет на 20. Фотография была явно сделана много лет назад, еще до их знакомства с Анной. Анна почувствовала, как у нее подкашиваются ноги. Что это значит? Как ее мама могла быть знакома с Игорем задолго до того, как он появился в ее жизни? И почему они никогда об этом не говорили? В голове замелькали обрывки странных разговоров, недомолвок, пристальных взглядов. Все это складывалось в какую-то пугающую головоломку. Анна попыталась поговорить с Игорем, показать ему фотографию, но он лишь отмахнулся, сказав, что это должно быть какое-то недоразумение, что он никогда не видел этой фотографии. Но Анна видела, как в его глазах мелькнула тревога. После возвращения Марины Сергеевны Анна решила поговорить с ней напрямую. Она показала маме фотографию и спросила, кто этот молодой человек рядом с ней. Марина Сергеевна побледнела, увидев снимок. Ее глаза наполнились слезами.
Она долго молчала, а затем, с трудом сдерживая дрожь в голосе, сказала: «Это мой брат. Он умер много лет назад». Анна посмотрела на фотографию еще раз. Не было никакого сходства между молодым человеком на снимке и Игорем. Мама лгала. Но зачем? Анна чувствовала, что за этой ложью скрывается какая-то страшная тайна. Анна стала незаметно наблюдать за мамой и Игорем. Она замечала их тайные перегляды, обрывки недосказанных фраз. Однажды она случайно услышала их короткий разговор по телефону. Говорила только Марина Сергеевна, но по ее словам Анна поняла, что разговор идет об Игоре и о каком-то общем прошлом, которое они тщательно скрывают. Анна решила обратиться за помощью к частному детективу. Она рассказала ему о своих подозрениях, показала фотографию. Детектив пообещал разобраться. Несколько дней ожидания тянулись мучительно долго. Анна жила в постоянном напряжении, мучаясь от неизвестности. Наконец, детектив связался с ней. Информация, которую он сообщил, повергла Анну в шок. Молодой человек на фотографии действительно был братом Марины Сергеевны. Но самое невероятное заключалось в том, что Игорь был его сыном. Анна почувствовала, как мир вокруг нее рушится. Игорь, ее муж, сын ее матери? Это было невозможно, чудовищно. Детектив рассказал, что много лет назад у Марины Сергеевны был короткий роман с женатым мужчиной. От этой связи родился сын, которого она отдала на воспитание своему брату, чтобы избежать позора. Брат воспитывал Игоря как своего собственного сына, и тайна его рождения так и не была раскрыта. Марина Сергеевна случайно встретила Игоря много лет спустя, уже после смерти брата. Она узнала своего сына, но не решилась открыть ему правду. Когда Игорь начал встречаться с Анной, Марина Сергеевна была в ужасе, но молчала, боясь разрушить их счастье и раскрыть свою давнюю тайну. Анна вернулась домой как в тумане. Она смотрела на Игоря, который мирно читал книгу на диване, и видела перед собой совершенно чужого человека. Ее муж. Ее сводный брат. Она не знала, как поступить с этой ужасной правдой. Рассказать Игорю? Признаться маме, что все знает? Или сделать вид, что ничего не произошло? Анна решила поговорить с мамой. Она позвонила ей и попросила срочно приехать. Марина Сергеевна почувствовала неладное и приехала очень быстро, бледная и взволнованная. Анна показала ей отчет детектива, фотографию. Марина Сергеевна заплакала, упала на колени и призналась во всем. Она рассказала свою историю, полную боли, страха и отчаяния. Она умоляла Анну о прощении, говорила, что всегда хотела только счастья своей дочери. Анна слушала ее, чувствуя лишь холод и опустошение. Она не могла понять и простить предательство матери. Когда пришел Игорь, Анна молча протянула ему отчет детектива. Он прочитал его, и лицо его исказилось от ужаса и непонимания. «Это не может быть правдой», – прошептал он, глядя на Анну и Марину Сергеевну поочередно. Марина Сергеевна бросилась к нему, пытаясь обнять, но Игорь отшатнулся от нее, как от чужой. «Ты моя мать?» – спросил он, его голос дрожал. Марина Сергеевна кивнула, заливаясь слезами. В комнате повисла тяжелая, гнетущая тишина. Анна смотрела на мать и мужа, чувствуя, как ее собственная жизнь рушится на глазах. После того шокирующего вечера жизнь в их доме превратилась в кошмар. Игорь был подавлен и замкнут, он почти не разговаривал с Анной и избегал взгляда матери. Марина Сергеевна постоянно плакала и пыталась объяснить свой поступок, но Игорь не хотел ее слушать. Анна чувствовала себя совершенно разбитой. Она любила Игоря, верила ему, и теперь узнала, что вся их жизнь была построена на чудовищной лжи. Она не знала, сможет ли когда-нибудь простить мать и принять эту ужасную правду. Однажды ночью Игорь разбудил Анну. Его лицо было бледным и решительным. «Я ухожу», — сказал он тихо. «Куда?» — спросила Анна, чувствуя, как сердце сжимается от страха. «Мне нужно время, чтобы все обдумать», — ответил Игорь.
Я не могу больше здесь оставаться». Анна попыталась его остановить, уговорить остаться, но Игорь был непреклонен. Он собрал свои вещи и ушел, оставив Анну одну в пустом доме, наедине со своей болью и растерянностью. Марина Сергеевна винила себя в случившемся, пыталась поддержать Анну, но та отстранилась от нее. Анна не могла видеть мать, не испытывая при этом чувства горечи и предательства. Прошло несколько недель. Игорь не давал о себе знать. Анна жила как во сне, не зная, что ее ждет впереди. Она понимала, что ее брак, вероятно, разрушен навсегда. Однажды вечером к Анне пришла Марина Сергеевна. Она выглядела очень плохо, была бледной и измученной. «Аня, мне плохо», – прошептала она, хватаясь за сердце. Анна вызвала скорую помощь. Врачи диагностировали у Марины Сергеевны сердечный приступ. Марина Сергеевна провела несколько дней в больнице. Анна приходила ее навещать, но их разговоры были короткими и напряженными. Анна не могла забыть о предательстве матери, но видела ее страдания и не могла оставаться равнодушной. Однажды в больницу пришел Игорь. Он выглядел осунувшимся и уставшим. Он молча подошел к палате матери и долго смотрел на нее через стекло. Затем он вошел внутрь. Анна наблюдала за ними издалека. Она видела, как Игорь взял мать за руку, как они тихо разговаривали. Впервые за долгое время в глазах Игоря не было ненависти, лишь печаль и какая-то усталость. После того разговора Игорь подошел к Анне. «Мне нужно было увидеть ее», — сказал он тихо. «Я не могу ее винить во всем. Она тоже страдала». Анна молчала. Она не знала, что ответить. Игорь вздохнул. «Я подумал, нам всем нужно время, чтобы все обдумать, попытаться понять». Он посмотрел на Анну. «Я не знаю, что будет дальше. Но я знаю одно. Я не хочу тебя терять». Анна посмотрела в его глаза и увидела в них боль, раскаяние и любовь. Она не знала, сможет ли она когда-нибудь забыть прошлое, но в глубине души почувствовала слабую надежду. Марина Сергеевна пошла на поправку. Игорь стал чаще ее навещать. Анна тоже постепенно начала общаться с матерью. Раны были глубоки, но они пытались найти путь к примирению. Прошло несколько месяцев. Игорь вернулся домой. Их отношения с Анной были хрупкими, но они старались строить их заново на честности и открытости. Однажды вечером Анна и Игорь сидели на кухне. Марина Сергеевна была у себя в комнате. «Ты знаешь, — сказал Игорь, взяв Анну за руку, — несмотря ни на что я люблю тебя». Анна посмотрела на него и впервые за долгое время улыбнулась. Она не знала, что ждет их в будущем, но чувствовала, что они смогут справиться со всеми трудностями, если будут вместе. Однако, когда Анна поднялась, чтобы заварить чай, она случайно задела старую шкатулку, стоявшую на полке. Крышка открылась, и на пол выпала еще одна фотография. Анна подняла ее и замерла. На снимке были молодые Марина Сергеевна и отец Анны, держащие на руках маленького ребенка. Ребенка, очень похожего на Игоря. Под фотографией была надпись «Наша тайна». Анна почувствовала, как ее мир снова начинает рушиться. Анна застыла, держа в руках фотографию. Ее разум отказывался принимать увиденное. Мама и папа с младенцем, так похожим на Игоря. Надпись «Наша тайна» жгла пальцы. Она опустилась на стул, чувствуя, как подкашиваются ноги. В голове проносились обрывки воспоминаний, мамины странные взгляды на отца, его молчаливость, их кажущаяся отстраненность друг от друга. Игорь вошел на кухню, обеспокоенный ее долгим отсутствием. Увидев фотографию в ее руках, он побледнел. «Что это?» – прошептал он, словно боясь услышать ответ. Анна протянула ему снимок. Игорь взял его дрожащими руками и долго смотрел, не отрываясь. В его глазах отразились боль, конфьюжн и медленно зарождающееся осознание. Марина Сергеевна, услышав их голоса, вошла на кухню. Увидев фотографию,
Она закрыла лицо руками и заплакала. «Простите меня», — сквозь слезы произнесла она. «Простите нас обоих». Анна и Игорь молча смотрели на нее, ожидая объяснений. Марина Сергеевна села за стол и начала свой рассказ. Она поведала о своей юношеской любви к отцу Анны, о мимолетной связи, результатом которой стало рождение Игоря. Отец Анны, будучи женатым, не мог признать ребенка. Чтобы избежать скандала и сохранить семью, они с Мариной Сергеевной решили отдать мальчика ее брату, представив его как своего сына. «Ваш отец всегда любил тебя, Аня», — сказала Марина Сергеевна, глядя на дочь заплаканными глазами. Но он жил в постоянном страхе, что правда откроется. Она рассказала, что они с отцом Анны договорились никогда не говорить об Игоре, хранить эту тайну до конца своих дней. Но случайная встреча Марины Сергеевны с уже взрослым Игорем много лет спустя пробудила в ней материнские чувства, которые она больше не могла игнорировать. Ее молчание было продиктовано страхом причинить боль всем, кого она любила. Игорь слушал рассказ Марины Сергеевны, не проронив ни слова. На его лице сменялись изумление, боль и какое-то смирение. Анна чувствовала себя опустошенной. Вся ее жизнь, все ее представления о семье перевернулись с ног на голову. Ее муж оказался ее сводным братом, а ее родители хранили чудовищную тайну на протяжении многих лет. После долгого молчания Игорь поднялся и вышел из дома. Анна бросилась за ним. Она нашла его в саду, сидящим на скамейке под старой яблоней. «Игорь!» — тихо позвала она. Он поднял на нее заплаканные глаза. «Я не знаю, что чувствую, Аня. Все это слишком сложно». Анна села рядом с ним и взяла его за руку. «Я тоже не знаю, Игорь. Но мы справимся. Вместе». Они долго сидели в тишине, держась за руки. Боль и растерянность переполняли их, но вместе с тем они чувствовали какую-то новую, странную близость, основанную на общей тайне и общей боли. В последующие дни они вместе пытались осмыслить произошедшее. Это было непросто, но они поддерживали друг друга. Марина Сергеевна уехала из их дома, чтобы дать им время разобраться в своих чувствах. Через несколько недель Анна и Игорь приняли трудное решение. Они поняли, что их брак, основанный на неведении, больше невозможен. Они расстались, оставшись при этом близкими людьми, связанными общей историей и родственными узами. Анна нашла в себе силы простить мать. Она понимала, что ее поступки были продиктованы страхом и желанием защитить свою семью, пусть и ценой лжи. Игорь наладил отношения с Мариной Сергеевной. Он смог принять ее как мать и простить за многолетнее молчание. Анна и Игорь остались друзьями. Они поддерживали друг друга в трудные моменты, вместе вспоминали прошлое. Прошло несколько лет. Анна встретила другого человека и обрела новое счастье. Игорь тоже нашел свою любовь. Они оба смогли построить новые жизни, не забывая о своем прошлом, но и не позволяя ему омрачать свое будущее. Тайна их семьи навсегда осталась с ними, но со временем боль утихла, уступив место пониманию и принятию. Они вышли из этой сложной ситуации повзрослевшими и мудрее, научившись ценить правду, какой бы горькой она ни была, и находить любовь и поддержку даже в самых неожиданных обстоятельствах. Их история стала напоминанием о том, что семейные узы могут быть самыми запутанными и непредсказуемыми, но искренность и прощение способны исцелить даже самые глубокие раны. Спасибо за прослушивание. Будем безмерно благодарны, если оставите ваши впечатления о истории. Также с удовольствием выслушаем ваши рекомендации и пожелания по поводу улучшения качества видео. Хорошего дня, мира и крепкого здоровья!